Сегодня и завтра не стоит заранее знать ходы белых пешек. Я впредь опять никому ничего не намерен, ни в этом, ни в прошлом году объяснять. Я пишу на песке. Ни рано, ни поздно заметку станет себя замечать, и вовсе сотрется, и напрочь забудется всеми. Ликует народ в учиневшем веселье гирлянды, вгрызаясь в созвездие гаджетов. Ночь на бою. Мы дожили до новых побед, отрывая от старых ошметки гармонии духа. Как это теперь далеко, как все несравнимо непросто. Я думаю так, если солнце когда-нибудь канет в дыму или в пепле, или в параше глумливых, мне будет невольно. Невольно вжимаясь к проспекту и слух у ограды, вовеки спокойно и как никогда никого не любя, забудусь успехом непринятых смертью в цепочке Эльбруса и едкой седой тишины.